До Богомолова ты так не гнулась. Ксения Анатольевна, ну ты разъебщица, я охуела! Она как ноги раздвинула, как села, я такая думаю, блядь, а что делать-то дальше? Пожилые женщины так танцуют от отчаяния, Настя. Ты к 40 это поймешь. Нам в конце оставалось только пососаться, чтобы все сложилось, понимаешь? Мы же не будем этого делать.